Девушка, вы очень красивая. А сколько лет? Давай я минут через 5-10 пообщаюсь, вот, неудобно как будто стоять. Коммуникацию, говорю, наводить будем с вами. Как дела у вас? Я Никита. Очень приятно, Юля. Не успел пожелать тебе приятного аппетита. А, тогда приятного аппетита. У меня должен быть 87 вообще. Но по сравнению с тобой у нас как будто одинаковый рост. Ну? То есть я думаю... Ударить меня хотела что-то? Мне уже хватило больно. Не бей, пожалуйста. Давай продолжим. Вот туда, да? Вот туда. Ты чё странная такая? Парень, есть у тебя? Хочешь красивого, харизматичного, если Никита зовут, ну? Но глазки красивые. Можно пообщаться, да. Love you.